Многоні учасники цього заходу, мені дуже приємно. Так збіг обставин, що я тут сьогодні у своїх друзів і не міг відмовити мені. Я сам начальник молоді спорту міста Коломиї, і в нас тільки починають говорити про те, що ви сьогодні запускаєте, можна сказати. Мені дійсно, ну Чернівці це дійсно одне з тих міст піонерів, які цілий час попереду на крок перші від позаду відстаючих. Я вітаю вас. Завтра в нашому українському календарі день визначений як День фізичної культури і спорту. Сам перед я вас вітаю з цим святом. Я зичу вам здоров'я, запоруки успіху. Ну і успіху. Звичайно, сьогодні я хочу саме це подивитись, як ви справлятись з поставленою задачею свого колективу. І я дійсно завдячую тим людям, які, я так розумію, Організували, приклали, так. приклали немалі зусилля, щоб запустити цю справу. Вдячний, таких би людей побільше. І молодь би була наша здоровіща і зайнятіща. Усіх благ! Тих привітати з святом фізкультури і спорту України це надзвичайно велике свято, тому що спорт загартовує характер, і повірте мені, людина ніколи не залишається спортсменом у минулому часі. Вона завжди буде спортсменом по життю. Сьогодні ви маєте дуже цікаву можливість побачити Віта паркур і скористатися всіми тренажерами. Віта паркур це спортивна своєрідна спортивна розвага, яка поєднує біг або швидку ходьбу у заданому темпі та використання тренажерів для здійснення фізичних вправ. Ви зможете зробити 43 вправи різні, але можете собі і робити вправи за індивідуальним планом. Ми дуже раді вас бачити сьогодні і, будь ласка. Вирушаємо у шупу спортивну дорогу маленька Міланія, молодших, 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 молодших. Це швейцарські брілочки, швіцарці привезли. Кіна фіставалі локарно. Вони світяться в темряві. Мар'яна, от там біля Володі вже визначені теж молодші. Троє. Це ми помолодшим пройдемомся. Вночі вони непогано. Знайти ключі можна. Артур на кепку повісимо, щоб не дай Бог ті, хто літали низко, щоб не зацепили. Це привезли швейцарці, для найактивніших спортсменів. Да, і після, після занять ми будемо, ми трошки підемо до перших, а потім ми з Володимиром будемо чекати вас там десь. І після занять бажаючи зможуть попити чай від ресторану Сині папуга». В Якості презенту. О, фотосесія.

Лишь так, щоб не звалити стовбу, то бачу, ви так серйозно взялися. <рес> Да, там там... да, да, Конкретно в боксе я считаю есть три вида ведения боя. Это атака, это контратака, это второй номер. Самое тяжелое считается это второй, потому что второй он должен дышать, и технически, тактически быть в два раза выше своего соперника, потому что он все делает вторым номером. То есть идет атака, идет ответ. Контратакующие боксеры. Это те боксеры, которым... Ну, короче, каждый должен выбрать свой, по своему телосложению, по своей реакции, по своим способностям. Прежде всего, вы должны себя знать, как вы себя чувствуете. Не обязательно в боксе. Бывают разные случаи, даже в парке, когда темно. Ну, конечно, в парке, когда темно, это лучше всего ноги и бег. И, бег. и все решается. Правша, левша, поднимите, кто левша? Руки. Левши есть. Остальные все. Да, да, да. Похлопайте, левша. Вы знаете, что у левшей уже ученые доказали, что у левшей более обостренная реакция. Очень много олимпийских чемпионов, очень много спортсменов-фехтовальщиков. Теннисистов левши, потому что правая половина мозга у левшей она, она э, нейроны передаются быстрее. Вот Владимир э, Владимир Левша, Вася Ломаченко, Левша, Саша Усик Левши, это вот только мы на вскидку перечислили. Я хочу немножко рассказать, э, кто не знает, Владимир заслуженный мастер спорта по боксу. И я э, помню Владимира, как он боксировал и по юношам, и по взрослым, и это серебряный призер чемпионата мира в Белфасте. Мы вместе потом праздновали его победу. Это Кубок Европы. Это, восьмикратный чемпион. чемпион Украины. Игры доброй воли. И поэтому я хочу, чтобы вы поаплодировали еще раз ему. А я попросил пару раз, чтобы он показал свои коронные комбинации. Вы знаете, у каждого боксера есть коронные комбинации. И я помню Владимира в ринге, у него была великолепная реакция, и сейчас Пой то же самое, да. И вот свою излюбленные комбинации, пускай это будет три комбинации, он вам покажет, а вы все стали в стоечку и за ним попробуйте повторить. Стали в стоечку, кто кому сказал, что я был контратакующим Вот, вот о чем ты говоришь. Я не был вторым, не первым, я был контратакующим боксером, потому что, ну, спасибо маме, спасибо папе, мне пришла ре ре реакция и быстрота. Ну, я выигрывал на этом. Ну, если левша, вы понимаете, Э, в боксе на, на 10 правшей бывает левша. Хотя я тут с Эдуардом чуть-чуть не буду соглашаться. Да, это наука доказывает, что чем-то лучше быть левшой. Но на самом деле все в равных условиях. И я знаю, например, например намного больше олимпийских чемпионов. Правшей. правшей. Начнем с того. Э, вот. э, левша, ну понятно есть преимущество только в том, что вот если мы выходим в ринг друг друга не зная, это неудобство. Прежде всего это неудобство, если хитрый боксер или Левша или тот, они это быстро доводят. В первом раунде вместо разведки они уже набирают очки и уходят в отрыв. на самом деле я был контратакующим боксером. Моя любимая комбинация начиналась с со, степа. То есть я делал шаг в сторону и потом развивал контратаку. Вот мы сейчас Володе покажем. Да. Я, например, его атакую, я атакую, провожу. О, ой, да. Я, например, провожу самый популярный удар в боксе, левый джеб. Я пытаюсь атаковать в голову. И вы сейчас встаньте, пожалуйста, в и сейчас мы повторяем. Пожалуйста. Раз, да. Вот тут, скажем, да. То есть смещение да. с линии атаки, смещение это используют и в айкидо, и особенно это, активно да, боксинг. Скажем так, режим айкидо. Я силу своего соперника практически воспользую против него Вот давайте, ребята, встали в стоечку. Владимир, вас атакует, а вы делаете этот делаете сайт Давайте, я вас атакую. сайт Слушайте меня внимательно, да. ребятки, сюда. Вы со мной сейчас поработаете. Да. Вот я наношу удар. Ну, не надо да, соискать. Да, делайте да, просто да, шаг назад двумя да, да, ногами. Ну вот так, отойдите. Просто я хочу посмотреть вашу координацию. Вот я наношу, да, переднюю. Шаг назад. Хорошо. Еще раз. Шаг назад. Отлично. А теперь просто под мой удар делайте уклон на переднюю ногу. Кто -то левша на правую, правша на левую. Вот я ношу удар правой рукой. То есть вы сейчас на ногу, садитесь на левую ногу. Вот сюда. Не смещаясь с земли. Вот хорошо, отлично. Нет. стул еще ровно только за счет ноги. Вот, сядем. Вот отлично. Теперь левая рука. На правую ногу. Вот семь, семь, Сели. А вот а только, только, только когда вы вот это сейчас будете чувствовать ногами, тогда вы сможете сделать свой степ. Сначала уклоны. Поехали. Один, два, один, два, один. Да, Все хорошо. А теперь отрываем переднюю ногу под мой удар и чуть-чуть ее разворачиваем, внимательно. Вот сюда. А потом подтягивайте ножки. Вторую. Отлично, отлично. А ну поехали, пробуем. Вот я наношу, вы под переднюю отрываете, уходите в сторону. Раз. Вот встаньте в этом положении. Да. Да, неудобно, но когда ты вот сюда подтягиваешь можно уже работать. Устойчиво, да? Ну это сложный элемент, если честно сказать, да, но да. С шефами э, не только боксеры их ну, используют в своем арсенале. Это фехтовальщики, это теннисисты. Вообще-то вот вы слышали так, такую, такое сказание вот в теннисе, в баскетболе, в волейболе, в боксе, что прежде чем выиграть что-то работают ноги а только потом руки когда-то я был маленьким в вашем возрасте когда пришел на тренировку я, что этот тренер говорит какие ноги я же на бокс пришел <свят> и вот этот мультик помните крылья крылья ноги самое главное хвост да, так что давайте попробуем вот шаг в сторону делаем да сразу и сюда проворачиваем да. Он потому что столько ударов да, только надо делать шагов на только тогда вы не будете терять свою координацию давайте, поехали, давайте вот так вот сделаем встаньте фронтально фронталь. фронталь. вот я наношу справа, вы садитесь На налево, на левую. и поехали раз, хорошо, два, хорошо раз, хорошо, два, хорошо это уклон, а ну давайте нырочки чем нырок отличается от уклона уклон делают под прямой удар, а народ под боковой. А сейчас вы просто вот так садитесь и встаете. Вот я бьюсь, вот, сел и встал как пружина. Поехали. Раз. Быстрее. Чик, выскакивай. И выскочили. И выскочили. Отлично. Вот это Владимир, великолепная скорость, подлопали.